Здравствуйте, мои дорогие! Давненько мы с вами не виделись. А сказок у меня для вас накопилось сказать, не пересказать. А сегодня, в преддверии новогодних праздников, я хочу для вас почитать самую новогоднюю и самую волшебную сказку «Серебряное копытце». Жил в нашем заводе старик один по прозвищу Какованя. Семьи у Какованя не осталось, вот он и подумал себе в дети сиротку взять. Стал спрашивать у соседей, не знают ли кого. А те ему и говорят. Недавно на Глинке осиротелась семья Григория Потопаева. Старших-то девчоночек приказчик велел в барскую рукодельню взять, а махонькую на 6-м году никому не надо. Вот ты и возьми ее. Несподручно мне с девчоночкой-то. Парнишечка-то бы лучше. Я б его своему ремеслу обучил, пособника бы растить стал. А с девчоночкой-то как? Ну, чему я ее учить-то буду? Потом подумал, да и говорит. Знавал я Григория, да и жену его тоже. Оба веселые да ловкие были. Если девчоночка по родителей пойдет, не скучно с ней в избе будет. Возьму ее. Да только пойдет ли? Соседи объясняют, плохое житье у нее. Приказчик избу Григорьеву какому-то горюну отдал и велел девчоночку, пока не подрастет, кормить. А у того своя семья больше десятка. Сами недосыто едят. Вот хозяйка и взъедается на нее, попрекает ее куском-то. А та хоть маленькая, да понимает все. Обидно ей, пойдет. Да и уговоришь, поди-ка. И то правда, отвечает Какованя. Уговорю как-нибудь. В праздничный день и пришел он к тем людям, у кого сиротка-то жила. Видит, полна изба народу, и больших, и малых, а у печки девчоночка сидит. А рядом с ней кошка бурая. Девчоночка маленькая, и кошка маленькая, и до того худая да ободранная, что редко кто такую в избу впустит. Девчоночка эту кошку гладит, а она до того звонко мурлычет, ну, по всей избе слышно. Поглядел Какованя на девчоночку и спрашивает. «Это у вас, Григорьева-то подаренка?» Хозяйка отвечает, «Она самая. Мало одной-то, да еще кошку драную где-то подобрала. Отогнать не можем, всех моих ребят исцарапала, да еще корми ее». А Какованя и говорит, «Неласковые, видно, твои ребята. У нее, гляди-ка, мурлычет». Потом и спрашивает у сиротки, «Ну как, подаренушка, пойдешь ко мне жить?» Девчоночка удивилась. «Ты, деда, как узнал, что меня Даренкой зовут?» «А вот так», — отвечает, «само вышло. Не думал, не гадал, нечаянно попал». «Ты хоть кто?» — спрашивает девчоночка. «Я, говорит, вроде охотника. Летом пески промываю, золото добываю, а зимой по лесам за козлом бегаю. Да все увидеть не могу». «Застрелишь его?» «Нет», — отвечает Какованя, «простых козлов стреляю, а этого не стану. Мне посмотреть охота, в котором месте он правой передней ножкой топнет». «Тебе на что это?» «А вот пойдешь ко мне жить, так все и расскажу».